Здравствуйте! Вы на канале Белла Брут. Сегодня я снимаю видео о вещах моей кошки Юны. Наверное, вы видели в предыдущем видео о том, как я с ней играла. А сегодня я снимаю видео о ее вещах. Начнем мы, наверное, с еды. Она у меня питается вот такими подушечками, сухим кормом, с говядиной и кроликом. Еще есть такой большой корм Purina Cat Show. Очень хороший корм, она им питается круглый день, и он ей очень нравится. Далее она еще питается гурмет в баночках, двойное удовольствие. Ей они тоже очень нравятся. Еще она из пакетиков питается едой. Это Феликс, тоже фирмы Purina. Далее я покажу ее миску. Мне очень нравится эта миска тем, что у нее есть такое поддонышко, и тут вот у нее ножки прорезиненные. Правда, один есть в этой мисочке минус, то что в этом комплекте, так скажем, потому что она очень часто дребезжит вот так вот. Далее я вам покажу ее игрушки. По всем квартире у нас разбросаны разные ее ленточки и шарики, с которыми она играет. Но есть конкретные игрушки, например, как вот эта игрушка-мышка, которую вы, наверное, все видели уже в Икее. Мне она очень понравилась, потому что она такая миленькая. И вот я ее купила Юне. И Юна иногда с ней по ночам особенно играет. Далее еще есть одна мышка, которая на веревочке. Вот. Она тут состоит из таких каких-то ниток, что ли. Вот. И тут есть разные приспособления, за которые кошка может ухватиться или подрать эту мышку. Вот. И еще можно поиграть с ней вот этой веревочкой и самой мышкой. Далее еще у нее есть чесалка, которой я ее расчесываю. Это обычно вот такая небольшая совсем чесалка. И она вот такая вот красивая, с косточками. Тут нарисованы и лапки. Она черная, с красными пятнышками. Еще, конечно же, у всех, наверное, кошек, там собак и у всех домашних животных практически, которых перевозят, есть своя переноска. У нас у Юны вот такая переноска. Она большая, в клеточку, оттенка зеленого, темно-зеленого, то есть разные оттенки. Ее можно носить вот так вот на ручках. Вот. Тут у нее замочек. Вот такой замочек. Тут зверь может глядеть на хозяина. Вот. И тут, соответственно, дышать через эти щелочки. Вот такая, короче говоря, переноска. Ну, конечно же, у нее есть еще ее подушечка, на которой она спит. Но, к сожалению, я вам не могу сейчас ее показать. Она, в принципе, обычная, но она сейчас на этой подушечке спит. Поэтому мы с вами на этом заканчиваем. Это все вещи моей кошки. Думаю, вам понравилось это видео. Ставьте лайки и подписывайтесь на мой канал. Всем пока-пока!